Давно не было распаковки. Буквально вчера. У меня ничего нового. Черешенька красная, черешенька белая. Не знаю. Жру, я клякана. А потом... Ну, поняли, да? Что делаем? Ну, не знаю. Ну, можно наесться в этом году. Хлебчик. Такая череп-плам. Черри. Слива черри. Маленькая слива. Все для валюшки. Моя маечка новенькая. Такая. Опять сока. Короче, вся скуплячка була почти для мене. Вот, потом, значит, вот эти суши, помните, я показывала, що понравилось. Ну, це пока їхали вон розет. Шо рис какой-то чорний коричневый рис. Браун райс. Взяла и щебу дуже смачні. Они оказываются, они самые дешевые и они самые вкусные. А вкусные почему они? Они вот это не веду. Потому что тут сыра много положили. Я люблю сыром. У нас в Украине любят сыром. А американцы не дуже любят. Редко, когда найдешь суши с сыром. Вот так мне нравится эта маечка. Таким цветом. И вторая таким коралловым. На Амазоне. Дальше, вот знаете, есть такая фигня, бывает, наступая, сдыхаешь, умираешь, готова девственность отдать, лишь бы поесть, мыску окрошки. Я знаю, есть любля, есть не любля, я из тех, кто любит, и я не ела ей еще с времен, это в Украине, и то я и в Украине последние года что я не делала. Я как раз, была присыла на вот эти холодники. У меня хоть чуть на холодники я делала. Вот когда худала, я делала из бурячка себе вот этот супчик красненький. Малокалорийный вин. я его, помню, сёрбала там дня по три. Я как сходила на нем. И на окрошке можно, на можно худеть, если ее сделать это такой лайт. Взяла вот такой огурец. И вот такие маленькие. Я люблю, когда в окружке много огурцов, чтобы она хрустела. Но беда, беда в том, что немае, беда в том, что нема укропа, девочки. Не, ну он есть, но надо было ехать в Халфудс, ну, короче. Завтра поеду на Пилатес, Пилатес возле Халфудса, куплю себе укропа. Кому это надо? Но у меня будет зеленая цибулька зато. Пакет картошки. И пакет вот такой картошечки. Тут нема молодой картошки. Вот это вот такая вот. Хани Гол. Вот она. А молодой, со шкурочка тонкая, нема. Сейчас напишу, что десь можно найти. Это я буду, блядь, шукать. Вот так на глаза не попадается. Только либо же бейби картошка. Либо вот такую. Взяла, хочу завтра Потворить и с чесночком, и трошки пиджарить. А если найду укропчик, то с укропчиком и сосиски у нас есть, колбаски такие, шов. жарить. Кстати, я дурочка то один изняла, она сделала распаковку. А мы купили очень вкусные сосиски в костка. Ну, кулыс покажу, потому что мы еще будем куплять. Сейчас картошку положу. Пакет цибули вот эта вкусная цибуля. Видалия, Видалас, Видалия, вот так как -то. говорят на нее она очень классно. Джорджия славится персиками и вот этой цибулей. Она знаменита на всю Америку, потому что она сладкая. Потом, девочки, вот такую колбаску. Все получилось на 7 долларов, да? Два вот таких кусочка. Называется она Бало Балония Бало, поправьте, блять, умники там. Типа докторской. Ну пахнет, конечно. Там да можно было бы заехать в европейский магазин. Тут два кусочка мне как раз на крошечку. Сливки до кавы. Значит, из чего буду делать окрошку? Из баттермилка, это кефир. Баттермилк, это кефир. И минералка, и лимонный сок. Вот такая окрошка. Я на квасе не люблю. Один раз делала и вылила в унитаз. На классе не понимаю, она тогда сладкая, рогачками воняет. И вот такие вот йогурт, я уже когда-то брала, мне не понравился. Но одна девочка в В тіктоках сказала, що він класний. Я думаю, може, я не розпробувала. Ну, ладно, думаю. Ну, ще раз візьму, бо в тіктоках сказали. ж. Потім взяли Кока-Колу зіра. Взяли отаку Кока-Колу ми сюди і беремо Зіро. Нормально. І в денчику їду. Вот такие корм вин есть. Я добавляю туда еще кусочки мяса и все, и собачка кушает. Значит, вот это каканут, вот это пина и розбери малинка. Хочу попробовать пина коладу. Густенький. Девочка сказала в тикетоках, что, мол, он не очень сладкий. Наверное, девочка уже американизировалась, он сладкий. И для нее он кажется уже не сладким. Не, ну, конечно, да, она права, что есть такие, не есть такие, а все йогурты. Сахар с сахаром. Ну вот, ну короче, не так вроде, ничего состав, да? Сейчас на Юка ее проверю. Кстати, Юка показывает, что он хороший. Мол, тут на ничего вредного. Не обязательно, нужно поехать покушать на камеру. Просто необходимо. Чого сказати? Сьогодні вечерю готувати не буду, тому що к нам приїжджають також на кольосах. Вже вони скільки раз приїжджають і відміняють, приїжджають і відміняють. І ми ніяк не попадемо. То дощ піде, то ми десь поїдемо. Сьогодні символі каже, давай каже, ще раз спробуємо. Ми вже так дощ піде. Ну, подивимося. Ну, тут дощ піде прямо там. Не що щоб поїсти. Ну, плануємо тут. Машинка проезжает, прям ну, как кухня мексиканская, кухня на колесах. Все, всем пока, до новых встреч. Стаканчики классные. Стеклянные. Пишу вам цены, сейчас монтирую видео. И для умники хочу сказать, что цены я пишу вам в килограммах. Я знаю, что в Америке паунта, я знаю, что в Америке... Фунти стерлинги, блядь, сейчас скажу, почему-то стерлинги. Для чего пишу кілограми? Ну, вам же не интересно, сколько я заплатила за цей мешочек. Ви ж не знаете, сколько тут. Не, ну, я можу написать, мені проще. Ну, вам же цікавіше знати, знать, сколько стоїть кілограмм картошки, скільки стоїть кілограм черешні. І для тих, хто спроси, а кому это надо? Надо, інтересно. Ну, ну, хіба вам не интересно? понимать, сколько стоит в Америке килограмм картошки по отношению к Украине. Понятно, что зарплаты разные, но все равно для общего понятия. Ну, ничего себе. Я знаю, что ну, это некоторые цены лучше в Украине. Некоторые, ну, прям удивляет, что в Америке дешевле кое-что. Несмотря на то, что ну, зарплаты больше. Делаю такие видео, потому что людям интересно. Вам не интересно, проходите мимо. Еще не все. Короче, попробовала. ну это что такое? Я отрежу кусочек. Вот такие маленькие отрезала, попробовала. Девочки, кто полная, кто застал в Советском Союзе, была самая дешевая колбаса. Она стоила рубль 60. Я помню, мамка купила такими огромными вот этими палками. И ну, она дешевая. <рес> Дітей багато, колбаса дешева, і ми її їли скільки хотіли. Ну, якщо її застанеш в магазині, бо вона ж якась не все була, була по 2,10, та була я говорю, так ці ціни? О, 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 що за пам'ять? Я не пам'ятаю, який вчора день, я не пам'ятаю, коли в мене щось случилось в житті, коли я замуж вийшла, я не пам'ятаю. Зато я пам'ятаю, що ковбаса була. Була найдешева, я чайна називалася. Рубль 60 Оце, оце вона. Колбасу теж пишу вам в кілограмах Понятно, що це на паунті. Я помножила і, блин, і вивела в кілограми щоб вам було понятно скільки стоїть кілограм колбаси.